Легко не будет, но и скучно тоже. Это одни из первых слов после избрания на пост председателя Общественной палаты Башкортостана Азамата Янбердина. Что все это значит, обсудим прямо сейчас в программе «Интервью» в эфире главного телеканала «Республики». Азамат Янбердин у нас в студии. Азамат Гибадулович, здравствуйте. Здравствуйте, Екатерина. Что это все значит? Легко не будет, но и скучно тоже. Просто Общественная палата – это орган, который, наверное, обязан концентрировать на себя все проблемные точки, вопросы, которые в обществе возникают. Это, говоря общими словами, да, это посредник между обществом и государственными людьми. Вот, поэтому, когда Ради Фарич предложил мне, во-первых, попасть в Общественную палату, он сказал, вот твой опыт модераторства, твой опыт работы на телевидении, умение общаться, как раз должно помочь людям научить людей находить общий язык. Вот. А вот избрание, то, что члены Общественной палаты единогласно проголосовали за меня на должность председателя, стало вот таким приятным бонусом, приятной неожиданностью. Я, правда, не ожидал, что вот так вот дружно Общественная палата. Вот. У нас, конечно, в общественных организациях очень все так складывается интересно. Вот кто угодно, лишь бы не я. Вот. В данном случае я исходил из того, что Общественная палата все-таки такая структура, которая может сделать больше добра. Потому что я лично и коллектив телеканала «Вся Уфа», который я возглавляю, и откуда я ни в коем случае не ухожу, потому что это стандартный вопрос, а как же там «Вся Уфа»-то? Я по-прежнему директором муниципального телеканала и остаюсь. Работа в Общественной палате – это абсолютно бесплатная работа на общественных началах. То есть надо заниматься общественными. Раз это общественные дела, то, естественно, за это зарплата никакая не платится. Вот. Я скажу из постулата, что если есть возможность, помогай. Если есть возможность, сделай как можно больше добрых дел людям. У нас даже слоган на телеканале «Своими новостями приносить пользу людям». Вот. И мы, Почему? Почему это важно? Почему это важно? Потому что людям нужна поддержка. А у СМИ огромные полномочия. Я в данном случае говорю про телеканал, про телевидение. Телевидение может решить такие вопросы, которые вот обычному человеку не под силу. Вот буквально вот заходя в эту студию, получил смс-ку от своего товарища. Не буду называть фамилию, не буду называть тему. Значит, он буквально вчера ко мне прискакал. Слушай, вот такая история. Мне не идут навстречу, не помогают. Вот. Попросил коллег, давайте займитесь темой. И как только там узнали, что мы собираемся снять репортаж, вопрос тут же был решен. Вот мне сейчас написало, что просят шуму не поднимать, если можно, притормози. Вот. И это как раз и одна из функций, получается, СМИ. Вот. Есть возможность помочь. Надо помогать. Азамат Гибадулович, мы знаем, что срок полномочий у председателя Общественной палаты Республики 3 года. Ростислав Равкадович Мурзагулов первый год отработал, и вот он ушел. Да? С какими словами он вам передавал работу и о чем вы договорились? И вот эти 2 года ближайшие, какие планы вы ставите для себя? Он сказал только одно слово – держись. Вот. По поводу планов... Вы поняли, что это означает? Какой смысл? Это как раз вот как той фразе, которую я вначале-то как бы произнес, что легко не будет, но и скучно тоже. Вот. Потому что Общественная палата, еще раз говорю, это концентрирование многих негативных каких-то вещей, которые надо будет обсуждать и по возможности решать. Потому что многие, на самом деле, суть Общественной палаты до сих пор не понимают, зачем она нужна, что это за орган такой, что за организация. Вот. И по поводу планов, отвечая на ваш вопрос, второй, планы определенные есть. Вот мы как раз завтра собираемся с аппаратом Общественной палаты встретиться, чтобы эти планы проговорить. Вот. Коротко, да, вот журналисты были на самом процессе избрания, но не досидели многие до конца, потому что там была озвучена очень интересная инициатива. Кстати, вот у Общественной палаты появилась функция про то, чем занимается Общественная палата, что у Общественной палаты с этого года появилось право законодательной инициативы, то есть Общественная палата может предлагать новые идеи, новые законы. Вот. И одна из идей, которая там прозвучала, мне она очень безумно нравится. Если мы ее на нашем языке допинаем, то прям гордиться можно будет всей республике. Это про пенсии? Да, это про пенсии. Да. То, что если
к сожалению, да, люди умирают. Вот люди отработали, заработали на какую-то пенсию, и вот эта пенсия, она просто исчезает, ну, достается государству, да. Вот, все мы знаем, что никто даже не понимает, куда эти пенсии испаряются. И вот если Общественная палата сможет донести до законодателей необходимость выплаты этой пенсии в качестве наследства, да, то есть как бы суммы зарабатываются, причем суммы не маленькие, и чтобы эту сумму наследники, там, дети, там, близкие, семья могли получить, я думаю, что это было бы серьезным подспорьем для любого семейного бюджета по потере кормильца. Ну и как бы человек, наверное, с большим бы удовольствием, во-первых, работал, во-вторых, работал бы в белую, потому что вы знаете, что есть серые зоны экономики, где людям платят зарплату в конверте, и при этом никаких страховые там не выплачиваются. Вот, поэтому это серьезный такой шаг в сторону обеления нашей экономики. И если удастся этот законопроект довести до ума, проголосовать и дать возможность, дать шанс людям свою страховую пенсию наследовать своим близким, мне кажется, это будет просто здорово. Вот сейчас как раз идет обсуждение в Общественной палате этой инициативы. Мы советуемся с экспертами, юристами. Вообще Общественная палата, она сформирована из специалистов своего дела. Это эксперты каждой своей отрасли. Там много, конечно, подвижников, но я думаю, что все знают Екатерину Першину, которая в городе Стельтамаке в 2017 году заслонила с собой детей, когда там один из учеников пытался, напал на одноклассников ножом. Или, допустим, Ляйсан Хазырова в период самой злостной пандемии, когда люди боялись выйти из своих домов, и запрещено это было, она волонтерствовала, волонтер-медик. Или там Марина Таран, которая занимается тоже волонтерским движением, она как раз координирует эту работу. Вот это люди, которым действительно гордится Общественная палата. И я, как журналист, знаю об этих людях благодаря своей профессии. Поэтому Общественная палата – это вот и такие герои тоже. Какие еще инициативы вы планируете сформировать и что еще сегодня на острие? Мы же знаем, что Общественная палата прежде всего действует в интересах граждан. Вы, наверное, в курсе, что сейчас очень сильно развито грантовое движение в России. То есть есть гранты президента Российской Федерации, есть гранты главы Республики Башкортостан. Причем это серьезные достаточно суммы, которые могут помочь какому-то доброму делу. И вот Общественная палата, она вот последние годы, это, честно сознаюсь, было до меня. Я просто сейчас вхожу в курс дела и узнаю об этом от коллег. Они рассказывают, что, допустим, раньше при поддержке Общественной палаты Республика где-то 93 миллиона рублей в год агрегировала за счет, это президентский грант Российской Федерации, да, наши 150 миллионов, они на территории Республики Башкортостан остаются, то сейчас удается благодаря поддержке НКО, благодаря развитию гражданского общества, удается привлечь 130 миллионов в год. Это на 37 миллионов больше, это серьезная сумма, серьезные деньги, на которые можно делать что-то реально полезное. Несколько слов о команде. В Общественную палату Республики входит 30 членов. Да. Удалось ли познакомиться со всеми? 24 человека находились и вот во время избрания. Многих знаю лично, но это благодаря профессии, потому что я все-таки 30 лет на телевидении и, естественно, нахожусь в информационной повестке. Есть ли понимание, куда вести команду? Есть. Вот так, ограничимся, ладно? Хорошо. Потому что в голове много задач, есть уже определенный план, но еще раз мне его нужно обсудить. Я не могу выносить на суд общественности то, что пока в моей голове. Потому что я сейчас нагенерю, напридумываю, наговорю, а потом, знаете, мне очень нравится, что в команде Радия Фаритовича есть люди, которые контролируют, что он говорит на встречах с гражданами. Я тоже об этом не знал, вот совершенно случайно недавно узнал об этом, чтобы потом говорить, а вот вы это говорили, надо исполнять. Вот поэтому я вот исхожу из того же принципа, лучше не сказать... но сделать. Да, вот лучше не сказать, что потом... Ты помнишь тогда, ты что-то пообещал, ну-ка давай выполняй. Вот, я буду аккуратен. Мы знаем, что глава Башкортостана Ради Хабиров, он встречается с членами Общественной палаты Республики, да, и это взаимодействие он также держит на контроле. Как вы думаете, как можно улучшить это взаимодействие? Ну, во-первых, в декабре я очень надеюсь, что состоится встреча с главой республики, и у нас будет возможность, во-первых, те задачи, которые мы с палатой сформируем, озвучить и, возможно, получить поддержку. Я уверен, что он нам поможет, потому что человек неравнодушный, реально неравнодушный, который переживает за республику. Вот. И
Во-вторых, мы, естественно, получим посыл от главы, поскольку все-таки Общественная палата, еще раз говорю, это организация на стыке между обществом и властными структурами. Поэтому разговор должен быть обоюдным и должна быть обязательно обратная связь. Вот для этой обратной связи как раз и будет встреча. Пока я не знаю, когда она будет, там, в первых числах декабря или в середине, может, даже перед Новым годом, но она обязательно состоится. Это как вот мне на следующий день после избрания сообщили, что такая встреча будет. Поэтому мы сейчас к ней активно готовимся, вот, потому что времена такие, все постоянно меняется. Вы, наверное, слышали такое выражение «вукамир», что неопределенное, сложное и так далее. Вот, то есть теория хаоса знаменитая. Вот, поэтому надо постараться найти свой путь, вот, с учетом всех обстоятельств, в которых живет Республика Башкортостан, в которых наша экономика развивается. Вот. Очень много хороших, позитивных вещей происходит в республике. Мало, к сожалению, об этом люди знают. В основном я много читаю в силу своей профессии. Вот, к сожалению, люди некоторые вещи не замечают или не хотят замечать, не видят. Вот, моя любимая фраза: нет у наших руководителей волшебной палочки, чтобы раз взмахнул, и все сразу стали счастливы. Там все получали зарплату, которую хотели, все там квартиры бесплатно, там, без всякой ипотеки, там, по распределению какому-то, да, мифическому брали от государства бесплатно. Но нет такого и не будет. Поэтому вот все, что в этой жизни происходит, человек только может своими руками добиться. Поэтому но нужно людям в этом тоже помогать. То есть, если есть желание, то надо просто помочь. Кстати, про помогать. Азамат Гибадулович, немного личный такой вопрос. Мы с вами знакомы с 2003 года. Я знаю, что вы очень многим помогаете. И как телевизионщик вы поддерживали социальные проекты различные. Да? Вот даже премия у телекомпании «Вся Уфа. Герой нашего времени», которая показывает с другой стороны абсолютно вот социальные моменты. Мы знаем, что также общественники – это те, кто живут по зову сердца. Вообще, насколько тяжело достучаться до сердец? Да? Как это сделать? Тем более сегодня очень сложное время, пандемийная, и такие ценности, самые важные в жизни любого человека, они все на острие. Знаете, Екатерина, я должен сказать большое спасибо всем тем людям, которые нам все это время помогают. Вот. И должен сказать, что раньше было сложнее, сейчас проще. Не случайно, вот я обратил внимание, допустим, детям на какие-то операции деньги раньше собирались, да, вроде как бы раньше жили лучше, раньше денег было больше, по крайней мере, в экономике, да, мы знаем, что сейчас происходит. Наступила пандемия, и вот детям на операции, на различные какие-то там истории, помощь людям начали быстрее оказываться, быстрее суммы собираться. Вот, то есть люди поняли, что на самом деле может быть хуже. И, то есть есть люди, которым хуже, чем тебе. Вот, если я там 1000 рублей отдам маленькому ребенку, я от этого не обеднею. Вот, относительно «Герой нашего времени», нашей премии, которая стала общероссийской, я напомню, кстати, что в 2010 году мы проводили эту премию совместно с БСТ. Это была региональная премия, мы ее тогда вывели на региональный формат, сейчас она общероссийская. А вот с Ради Фаричем, когда мы встречались, я ему озвучил историю, что мы хотим ее вывести на международный уровень и провести ее в Беларуси. Вот. Ему это очень идея понравилась, тем более сейчас вот готовится визит официальный в Республику Беларусь, потому что в Беларуси сейчас тоже достаточно сложно. У нам здесь нелегко, а в Беларуси еще сложнее. Там общество расколото. У нас хоть республика, она разная, с разными мнениями абсолютно, но тем не менее мы единый народ. А в Беларуси сейчас все очень непросто. И поэтому, это история объединяющая, я имею в виду историю церемонии «Герой нашего времени», потому что мы простых людей награждаем за добрые дела и поступки. Я свято верю в, кто-то называет бумерангом добра, я называю пирамидой добра. Вот. У меня есть личный кейс абсолютно, когда я помогаю людям, вот как вы говорите, они говорят: чем тебе вернуть твою доброту? Я говорю: сделайте, пожалуйста, 3 добрых дела другим людям, совершенно незнакомым, и вот это вот ваш хаир. Время объединяться и время добрых дел. Да. Спасибо, Азамат Гибадулович. Это была программа «Интервью» в эфире главного телеканала Республики. Нашим гостем был председатель Общественной палаты Башкортостана Азамат Хинбердин. Не переключайтесь, все самое интересное в нашем эфире.